Добрый день. Ну и вот, застучал у нас двигатель. Что-то тарабанит очень серьезно. Будем сейчас конопатить все, разбирать, смотреть, где-то тарабанит здесь. Есть подозрение на 6-й вкладыш. Сейчас попробуем добраться до поддона, если возможно, то скинем поддон. Ну, сольем масло, посмотрим, что там по маслу. Потом скинем поддон и посмотрим. И будем вытягивать движок. Всем хорошего дня.